Первую, вторую стадию онкологии почему бомбит? Потому что анализы не показывают. Третий, четвертый, когда уже он чувствует, что он плохо спит, что у него депрессия, что у него стресс, что от него как-то пахнет неприятно, что он становится неврозным, да? Сол кезде уже бар анализ, уже бір жері ауырады, сыздайды, уже норматонус кетеді, да? Уже аузынан да иіс шығады, денесінен де иіс шығады. Сол кезде барып тапсырса, опана, мына жерінде мынандай опухоль бар екен, ана жерде мынандай без бар екен деп шығады. Первой, второй стадии, да, адамда просто про какой-то хронический өзінің болезнь ауырып жүретін сияқты болып көрінеді. Из-за этого я всем говорю, что профилактически, как можно избежать онкологии. Я же в онкологии болела, я же это знаю, как это, да. У меня была онкология щитовидной железы. Как это происходит? Вообще предвестниками онкологии является какой-то внутренний страх, непонятный. То есть как будто бы мы еще этот страх начинаем думать о детях больше, о родителях больше, про какой-то страх, как будто с кем-то что-то случится. На самом деле все это происходит у вас внутри, и мозг не признает, то есть мы не признает, что что-то происходит в нас. Мы относительно молодые, нам кажется, да, откуда-то болезнь. И когда адамда страх кубегенсайн, у него появляются запоры. Диарея была. Или запоры, или постоянный какой-то понос. И главное, нормально тамақ жеп жүреді и понос. Вроде не отравился, вроде бәрі таза тамақ. И поносить начинает, да? Потом уже түстен кейін адамда уже полностью энергия құрайды. Жатқысы келе береді. Любой бір какой-то идеясы келсе, шаршайды, құрсын жерден істеймін, арман істеймін деп жүре береді. И сол кезде я просто говорю сейчас, на самом деле, чтобы не доводить себя до каких-то хронических или онкологических заболеваний, аутоиммунных каких-то процессов, просто очищайте кишечник и много двигайтесь на свежем воздухе. Вовремя спите и сотканы көп ұстамаңыздар, 5 жидок өшіріп ұстаңыздар үйде хотя бы ночью день. И тогда вы избежите каких-то очень, не очень хороших проблем. То есть у нас что происходит? Без это биологический продукт постоянно, да? То есть мы производные того, что мы думаем, того, что как мы питаемся, того, что мы как двигаемся, мы производные. И ни на кого обижаться не надо, ни на какую ситуацию, ни на что нельзя обижаться. То есть мы должны четко понимать, что есть 4 время года, да? Зима, лето, осень, весна. Вот мне скучно. То нам хорошо, это лето, то нам тревожно, это осень, то нам холодно, то есть мы начинаем уединяться, да, мы хотим уединения, это зима, то вообще что болып кетеміз, это весна. Да? Адам өзінің дүниесі сондай құбылмалы, как погода. Но сол погодада долго тұрып қалмау керек. Долго ледниковый период болып қалмау керек, долго африканская жара болып қалмау керек, да? Долго тепло болып та қалмау керек. Тепло это комфорт, да? Комфорт это деградация, комфорт это депрессия, комфорт это и есть рак. То есть өзін непреодолимый какой-то идейный план қою керек, да? Говорят же, миссия, она масштабная, она непреодолимая миссия, да? То есть көп нәрсе, например, у меня Құдай қаласа, я хочу, чтобы биомый доктор было в каждом поселке мира. Да, чтобы не стало больных вообще детей. Но это же, как, если говорить, непреодолимо, но этот путь бесконечный. Сондықтан да, и когда у человека миссия благородная, Аллаға ұнайтын миссия болса, Алла Тағала өзі күш-қуатты да береді, и сондай турбулентность между периодами года өзі түзеле береді. Да? Мне тоже бывает грустно, мне тоже бывает скучно, мне тоже бывает комфортно. И мне сол периодта долго тұрғым келмейді. Я начинаю у Бога просить каких-то изменений в жизни. Да? Мне уже скучно, я знаю, что я каких-то хочу знаний дополнительно. Маған жақсы бір спикер, білімді бір спикер с научными какими-то доказательными основами какой-то вот новый какой-то навык или тип, кудайдан сұраймын. И алдына сол кісілер шыға келеді. Вот, сондықтан да, ваша задача какая? Чтобы вы в этот период долго не останавливались, долгий ящик, чтобы себя не закладывали. И касательно вот этих вот анализов, как я только что упомянула, анализы, плохо, что они меняются только тогда, когда человеку очень уже плохо. Когда зоб, көз шығып бітеді, уже қол дірілдейді, даже балдарын алып келеді. Но я просто пугать родителей не хочу, но я уже знаю, что уже почечная недостаточность. Пепси, кола, макси чай, чипсы, уже у них креатинин или совсем низкий, или уже высокий.
Если высокий, это уже грозит гемодиализом. Кішкентай балдарда уже гемодиализ вызывает. Потому что доширак, всякие вот эти специфичные, страшные вот эти все тәттілері, кириешки, чипсы. И уже ребенка уже загнали уже в болото. У него кровь уже болотная кровь. И фильтр же этой почки нашей, он уже отфильтровать не может это все. И он уже дисфункция кеткалатта, и уже креатинин высокий. Мы не можем уже спасти. То есть это уже Аллахның бәрі қолында. И мы говорим, что уже, мы пробовали таких детей лечить. Мы знаем, что это уже, это запредельно наших возможностей. Я всем родителям говорю, поймите, все, чем вы питаете детей, это не игрушки. Они с организма не выходят, они закладываются в наших костях, наших суставах, наших органах. И когда-то он аукнется, если вы вовремя не остановите это все, это аукнется обязательно сахарным диабетом, гипоплазия щитовидной железы. Гипоплазия щитовидной железы, это же дирижер всех органов, бүкіл органдар уже дадут сбой. Бесплодие, психические нарушения, бәрі содан басталады. И уже халық уже ата-ананың ответственности болу керек қой. Бала сұрап жатса аузын жап, мен кирешки беруге болмайды. Уже четко надо уже это понимать. Некоторые даже 100% такими продуктами питания же питают. Иду я в Магнум и вижу, что набирают родители. Я в глубоком шоке. Вся корзина в ядах. В этих супермаркетах только 10% нормальной еды. Это только овощи и фрукты, и то, если они натуральные, не китайские. Да, құрттаған алма жеу керек. Хотя бы ташкентский алмалар жеу керек. Баланы алып кел, у него уже сахар, у него уже ожирение, он где-то 9-10 лет. И у него уже писька не растет. У него писька не растет, письки почти нет. Но он такой умный. И я ему говорю, папа основном остановим утром, нан жемесін, анан жемесін, курица жемесін, тауықтың несін, қолдың тоқы жұмыртқасын жесін, жаңағы био-йогурттар ішпесін. Вот йогурты, сыр, молоко пакетированное, бәрі зиян. Только қолдықын ішсін десе, я ему делаю, если он на меня смотрит и говорит, ғасырдың тамағын жей деп жатсыз ба маған дейді. Заманауи тамақ жемейміз ғой енді дейді. Такой сладкий. Я говорю, заманауи тамақ, сен осындай деңгейге 9-дасың сен только дедім. Осындай деңгейге саған заманауи тамақ жеткізіп отыр. Сен мынандай болып туылған жоқсың ба? Сен әдемі болып, здоровый бала болып туылып жатсың. Демеймін ба? Ойланатын нәрсе екен ғой.